я новая глава э, райдаш-администрации Петрусской районе. Спасибо всем, что пришли. Сегодня тема это проведение выборов, законность проведения выборов, э, соблюдение закона во время проведения выборов и координация всех служб э, города и района во время проведения выборов. Ну, в данном случае. А. Я бы начать с того, что э, закон, о законности проведения выборов э, неоднократно... во время моего недавнего приема когда мы с он об этом особо сказал, подчеркнул важность проведения выборов честно, по закону. И это все наша обязанность, чтобы так оно и произошло. Второе, то же самое сказал губернатор Михаил Кашпили, чтобы было проведено честно и закон. лично моя тоже инициатива. Я тоже хочу, чтобы здесь опять уже было все честно и законно. Помимо честности и законности, э, надо еще, э, чтобы была координация всех служб, э, чтобы эти выборы, которые проходят по новым законам, э, они также прошли без сучка и задоринга. Э, как показывает э, опыт это, в Киеве, вот местные выборы были, да, там образовывались очереди на ДВК, ну и так далее, и так далее. Там было много проблем. Сейчас закон вообще поменяли, и тоже возможны проблемы. По поводу законности. Хотел бы спросить у Юрия Викторовича, что можете сказать по поводу вашей деятельности во время всей выборной кампании, начиная с сегодняшнего дня, заканчивая днем выборов и после дня выборов. Вибор. Це не наказ, а більше до 40-го числа, а проти сили та засоби для підтримання виборчого процесу і незаключення порушень під час проведення виборів. а ну, це однозначно буде діяти в межах і в рамках за, за законодавства за закону, які існує в Україні, законодавчі бази, яка регламентує проведення місцевих виборів. І відповідно буде діяти Середжена і обіцяння до кожного порушення, яке буде незалежно від працівників політичних партій, об'єднаних громадян. Тому що відповідно до Конституції України перед законом все є рівними. На цей принцип буде дозиватися роботи міліції, щоб не допустити порушення громадського порядку, щоб не допустити порушення виборчого законодавства. Тобто достатньо сил і засобів для того, щоб забезпечити... для А скинь, будь ласка, чи будуть якісь надані додаткові сили, е-е, сили, додаткові, додаткові, додаткові сили і засоби, я тут про це я казав. кількість 70 150 mm. це буде з місцевих чи прийдуть з інших будуть на а за рахунок а, співробітників головного управління влас України в Одесі області. Тобто, я правильно розумію, 70 людей Досі. прийдуть з області. Ну, да. З цього приводу с, а, у нас в системі правоохоронних органів будуть ще проводити заняття і mm фарсовуються -hmm. то, тобто, типові і екстремальні ситуації, тобто працівники ліції на день проведення виборів повинні бути готові до типових і екстремальних ситуацій, які, можливо, можуть виникнути при проведенні визволення. Ви можете зараз вже сказати дату, коли вони прийдуть? Чи, чи вони вже приїхали? З 20-го числа. З 20-го числа. З 20-го 1. Так, а бюлетені ми отримаємо хто може сказати? по закону на следующий день, так, допустим, после века. Но мы не знаю, реально это сделать, но это, наверное, нереально. Я думаю, что будем требовать я когда я, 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 я не знаю еще когда. Пока, пока мне пока. А я не знаю. Что то не знаю. Я не знаю. Я що навчання буде проведено. Коли буде проведено навчання? Навчання 3 жовтня проводиться на базі головного управління Міністерства научної правдеської області. Uh -huh. І після проведення навчань в головному управлінні будуть проведені в міськкрайну. Uh -huh. Це буде вказівка при проведенні, надана вказівка при проведенні заняття в головному управлінні. І після цього нам буде надана вказівка провести аналогічне навчання у себе в міській відділо. Я правильно розумію, спочатку від Котовська їдуть люди там навчатися? Ви виїжджаєте посередньо і я. Працюють, я. І навчати були також і мене. Тобто uh -huh. це стосується кожного працівника міліції. Від начальника міськвідділу до uh -huh. сержанта. Uh -huh. Що ще можна додати з основної доля? Чи буде спецпідрозділ? Серед 70 осіб, які надаються, будуть представники спецпідрозділів з охорони громадського порядку. Яка кількість буде представників спеціального підрозділу, я поки що цього не знаю. Загальну кількість знаю, наскільки з них буде спецпозначив, я не знаю. Скоріше за все це буде доведено на заняттях, які будуть проводитися в головному проблемі. Їхнє проживання в нас вже Відомо, як. Поки що ні. Деталізацію я отримую третього року. В головному управляті. Добре. Добре. Я понял. У нас 55 участок. 18 городов. 18 городе 50. задание главка, я могу его нарушить, обеспечить два сотрудника милиции на каждом участке в день непосредственно. Ну Проведение. правильно, на 70 участков, на 70 два Если я вас правильно понял, то встреча и до закрытия и сотрудники поедут в полицейские. Абсолютно верно. Ничего не <связано> меняется. Порядок проведения. на ТВК, да? У вас сто будет там, обеспечение машинами, бензинами, там to 100%. 100%. Кто вообще вот, организовывает? это вообще? Глава комиссии. Глава комиссии, да. Нет, глава комиссии через ТВК. Через ТВК. Через ТВК. Городской свой районный свой. И кто в машине будет находиться? Давайте посчитаем. Но должно вообще находиться два члена комиссии, да, двое. Голова обязательно должен быть зам секретарь. Может выбрать место секретаря, члена комиссии. Секретарь остается, по-моему, на... На... Да. на комиссии. Голова, да, член комиссии ну, и заступник. Если без... с головой комиссии что-то случилось или он почувается себя плохо, значит э -э приезжает заступник и два члена комиссии. Валяна, это вместе с Два майданчики. Два міліціонера. Ну, один страхує, так би весь час. Один Всігда було два, не знаю. Один должен оставатися на дільниці, тому що там лише шлюди лишаються. А один сопровождається. А один все правильно. А один на дільниці. Коли вони приїжджають і кажуть, що вже прийняли дюники, тоді не може бути. Еще раз, два милиционера, один, остается, один в машине, другой, соответственно, на участке. Охраняет печать? Печать, сеть. И там третий протокол должен быть. Третий протокол, сеть. Да. Так, мы посчитали, должен быть голова, зам. Ну, на других выборах, насколько я помню, там был представитель от того, кто победил. Нет. Нет, нет, Это давно в законе уже не да. Все нет. в законе прописано. <связать> просто, да, там были какие-то выборы, я помню, что милиционер просто физически не помещался. Вот, Ничего тут да, случае, надо, это не это нельзя нормально. было делать. Милиционер всегда помещался, не помещался член комиссии, получалось, что приезжали два, приезжали два члена комиссии и милиционер. Это было, потому что это было нет, даже нет, винарным нет, винарным. Но имеется еще и справа уже записывать то Он Они могут брать, лежит в другой партии машину. Седают следующие машины, один, два, три, может да, ты, mm -hmm. но это, дело партия. Партия. это дело партия. да еще Юрий Викторович я хотел бы вот спросить ваши сотрудники или вы лично будете участвовать в обучениях которые будут проводить в ТВК потому что вот я тоже из своего опыта знаю что вот на этих обучениях очень часто собственно рассказывается про фальсификации, про возможность фальсификации и как с этим бороться есть, и там постоянно будет говориться про, про действия милиции Потому что из того привода надо на вручение генерала Голоса. Mm -hmm. Для того, чтобы мы приняли участие в занятиях, которые будут проводиться территориальными территориальном mm -hmm. mm -hmm. Хорошо, спасибо. Есть еще вопросы по mm мобильному? -hmm. А будут mm -hmm. мобильные группы предусмотрены на случай эксцессов, которые мы не предвидели? Uh -huh. Группа документирования будет на mm комиссию. -hmm. А что вот по поводу с проведения самой избирательной кампании. Э, то есть там факты подкупа и так далее. Есть, как с этим делается? Есть какие-то инструкции, приказы и так далее? Предусмотрено определенно, скажем так, если это правонарушение, если это криминальное правонарушение, то там, может, это в ЕРД, если это действительно расследование, то в рамках действующего уголовного кодекса и в рамках административного кодекса. Хорошо. И есть еще другие нарушения избирательного законодательства. Как то, например, агитация на рабочем месте там, и так далее, агитация в органах державной власти и другие. Державные партии, которые стоят в депутатах, они тоже, они должны быть на запусках. Да, это ко всем партиям. Да, да, да. Там уже подание объявите, потому там, если державные службовцы, так, то в они сразу подают заявление на отпуск. Именно на день выборов. Нет, они должны брать на время пред, пред, предвыборной кампании. Вот сегодня зарегистрировали эту партию, mm -hmm. завтра должно быть заявление на столе. Если не будет заявления, то будет от партии заявление. Вот меня не Я не мне приятно вас поделить. Ну, вот он должен знает Людмила Николаевна. Ну, там же вопрос -то в том, что агитация э, вот, э, именно во время исполнения служебных обязанностей. Нет, человек вообще должен... Я сейчас <связываю> задал вопрос о том, что именно во время служебных э, исполнения служебных обязанностей. Вот факт, если кто-то там э, начинает во время своей работы агитировать какую-то партию, то насчет этого. Как вы можете Что сказать? Первый момент. Второй момент. Ориентационные материалы, которые находятся в сборной тогда так далее. То есть, э, ну, закон о выборах и, и, там. и, все кодексы, которые они регулируют, опять же, тоже эти моменты. Как с этим у нас ведется борьба же, или, или нет? сохраняем вы документируете, не документируете. То есть команда, по генералов генерала достаточно жестко, Не знаю, кто-то будет замечать, что есть аналогичные нарушения за одни нарушения одних представителей политических сил. Привлекают, других не привлекают. Но ведь в самом лучшем случае вы перестанете моментально быть сотрудниками. Это в самом лучшем случае. Это будет объективно, ровно и упреждено отношение ко всем представителям, которые берут участие в избирательном процессе. всех политических партий, которые сейчас подают списки, у которых есть действительно даже в mm угу. чтобы они уже написали заявление на отпусках, чтобы не было возможности агитировать на рабочем месте, чтобы не было провокации что, или наговора на этих людей. Поэтому для всех, пожалуйста, учтите пожелания, не пожелания, учтите законность решения этого вопроса. Вопрос. да, а чтобы не было возможности такой и наговоров, будем говорить так, пусть выходит в отпуск. Так будет лучше, потому что э, существуют такие сведения, что планерки какие-то проводятся на местах и рассказывается кому что и за кого голосовать. Чтобы это не было записано на документа действительно на диктофоны, а сейчас это уже от нас пошло, пошел вопрос, то, что мы сейчас требуем от людей, которые жалуются записывать на диктофоны, на этих планерках, и будем вызывать милицию, документировать этому факту и прокуратура будет действовать согласно, и СБУ будет действовать согласно, потому что это прямое нарушение законов.